Синичка и Александрия, Синичка и Дубонос. Жили-были Синичка и Дубонос. Синичка была добренькая, а Дубонос был немного строгий. Как-то раз Синичка научила Дубоносу по-правильному быть добреньким, и они подружились. Днем они прилетали к Синичкиному дому и обсуждали, что они будут делать днем. Обычно это были веселилки. Главные занятия были упражнения и полеты, но они не забывали, что нужны силы. Перед полетом они ели рябину и пару разных горошек. По вечерам прощались и говорили: на следующий день еще повеселимся. И жили они долго и счастливо, и Синичка была довольна своим другом. Вот и конец. Платонов Кирилл. Платонова Наталья.